мелькнула жизнь, вот так вот, между делом, как скорый поезд мимо пронеслась. Я помню, как девчонкой несмелой я так хотела взрослой быстро стать. А вот сейчас побыть бы той девчонкой с веселой челкой, с рыжей косой, что босиком по лужам скачет звонко, а дождик такой теплый и грибной. Мелькнула жизнь, и я у поворота, а там за ним не видно ничего. Там пустота, а может, есть там что-то? А может, снова в детство там окно, распахнутое настежь рано утром, где занавеску треплет ветерок, и небо голубое с перламутром, и серый котик греется у ног. Но как-то страшно ближе к повороту, ведь неизвестность иногда страшит, и что-то мне не очень-то охота окошко в детство снова отворить.